Один день из жизни строительки. Да, вы не ослышались, именно так ChatGPT предложил мне начать. В последнее время он мне постоянно пишет: блогерка, продюсерка, дизайнерка, строителька. Я так даже не разговариваю. Но видела, что люди даже ссорятся из-за художника и художницы. А вы как считаете, нужны ли нам такие слова? Портят ли они язык или наоборот обогащают? И вот мне интересно, почему он предложил строителька, а не строительница? Мне кажется, это слово больше подходит, оно классно звучит, как будто ты воительница с дрелью. Короче, делитесь, может, я просто старая и ничего не понимаю?